Он успел спросить у Раджабова, с кем бы тот хотел записать совместный трек. Раджабов какой ответил, политактивист, я таджик и сам весь был подписан на рип. Клеил чит, делал биз, обычный тип стал демоном и чуть ли не декабристом. За испуг до 5 лет почти как за убийство. Как нас там в новостях хвалят до толку. Погулял, малостят, кроме как шконка. Матросская тишина, Москва видна в щелку. Самарядин и самаритянин, запись на пленку. Дело выжимает и идея выживает. Тело лишь бывает злишь, что раз в неделю душевая. Продольный обновите мне в мини-баре ром-колу. Снится дом, в котором все не приварено к полу. Если б мне каждый третий рэпер, например, написал, я б 4-й месяц не сидел, лишь когда каждый политзек получит 200 писем в день. Над крышами везде подует ветер перемен. Буриме, отправляйся вдаль в письме, нацарапанная на стене пара фраз про будни здесь. Буриме, допиши мои стихи как в игре, чтоб мое имя было слышно и вне этих стен, где люди есть. Не нарушал закон, не трогал людей в вагон. Я делал заказное, они сажают любого. Тут дальше стряпня, словно варили носки. А рыба воняет так, будто сдохла от тоски. Где-то ИПС, прокурору медали. Свобода то, что в сердце, остальное детали. Мне как попить воды, подубить бубит рифмой, как будто бы карабин палит в одну калитку. Ритмами будто бит любой мой вид, кому в этой битве как динамит. Бум! Видимо, вам было в новинку, мы с племенем вынули в миг и топинку. Тьяный не мотив, люди клеят на поленку. Вам меня не выгнать и не пытка, не пинками. Крутить буду ренами, будто верите, но переменим и ветер, дабы попутно мне было впредь. Покудало буду лепить эти горе-рэперы. Будет пыли по веке на фоне меня, вы в роли мебели. Чей не выкупит башка, тусуть это не мой голос, не заковашка. Кусу кто-то ляпнет, мол, на себя много беру, но факт, коли ты со мной в паре, то мигом капитулируем. Мудак, я в гневе, будто дикая зарева Салима. Словами стали палов, удараны под солью. Вам неприкасаемых нету в адовой гонке. До финала будет еще 7 ударов, мой гонг. И это долг мой, вынести всех на любом ярусе. Кара будет клоунады, посылов всея Руси. Я разъебу этот авторитаризм, по нити выровню вас, будто бы вы не умело мелизм. Песни мне будет новости благовестным, как пароли бесы. В аду вас записаны без понты, места мало на пьедестале 17-го для целы меня и какого-то пацана. Там ваш рэп унылое по силе СМ мой оставляет за спиной тела, как Сириус Сэм. Я нападаю аллигатором на лань водопой. Коли для вас эта игра, то для меня это кровавый бой. Я напорюся своим племенем, раздую костер ветром перемен. Я напорюся своим племенем, раздую костер ветром перемен. Мое начало задумленно, облезшая конура, где батлит с волнами прихода мой речевой аппарат. Артист, ищешь гаранта для быстрого выхлопа, чувство лишь химия, значит ты просто лаборант. Если существует талант, то дай мне его кусочек. Помножу 8 суток на 1000 заморочек. Те, кто начинал чудить со мной, все до утра соскочат. Ну и пусть. Тут я и биточек, мне говорят, это old school. Но что-то другое, помимо прочего, не может на секунду развеять мою тоску. Мог бы трагично приурочить вселенское одиночество к тяжелым переменам в мозгу, но я не трагик. Я тут везу не потому, что везет, а пусто брошенное слово тут может поранить. Когда мы наводили с вами невидимый мост, мы явно больше угорали, чем очень старались. Теперь меня жирает изнутри мораль и попускает изнуряющий самоанализ. Вокруг все весело поет, но не в эту тональность. Закрой форточку, мне задувает ветер перемен, когда себя видишь как рентген, и вчерашний Кент уже не абонент. Когда пошел в вымышленной стране снег, это ветер перемен. Когда лохи ищут меня во мне и вспоминают дни, когда мы были наравне. Я бы советовал им быть скромней всем. Я не вижу тень, дико так слепит трепаки цвет остатка тех сил. Я перемена внутри, дай забыться, дай амнезию. Ветер так дует бурно по поту спину. Попробуй к нам подойти, попробуй к нам подойти, попробуй к нам подойти. Капли дождя потекло мой день. Я не понимал, тут просто ты. Пока не питал потертый
молчать это выбор. Выбор это не стыдно. Стыдно ждать и мечтать о чем-то, зашив в карманах все дыры. Не признаваться в ошибках, выход искать в одежде на вырост. Кто сегодня твой идол? Ну давай расскажи нам, хуля. Похотев персонал выполняет на сцене инструкции звукорежа. Тонировка лимузина уютно смягчает блики мигала кортежа. Виды похорошевшей столицы ласкают взор, где метро на вечерок. Свежий фронтмен подъедет к концу соунчека и дожару. И рок врежет, и все скажут, вот это он же. Покажут снайперы косы с крыши, задергаются птать козырьки, фуражи, гитары шуршат, тестостерон брюшет. Рудольф Шенкер поставит ногу на монитор возле края сцены. Клиент будет в полном восторге, не зря агент задирает цену. Клиент будет плясать задорно коленца, выкидывая потешно. Клиент будет обжигать по-черному, такого не видно. Его приспешники, он вспомнит его себе. Сейшн в Ленинграде на Рубинштейна. Гитару Мусима из ГДР, нелегальные виниловые ресейлы. Короче, Клаус Майна на Карпараше, в Мазараше. Нормально на майне, ты по доходам за год уже сразу же обойдет Линдемана из Рамштайна. А пока что по перекрытой Тверской на саундчек едет фронтмен и смотрит в окно, напевая свой хит про вечер перемен. Take me to the magic of the moment on the glory night, where the children of tomorrow dream away. Вот почему нам так нравится играть в России. Это так трогательно. Пути Назар, Лука, слухай, наушник, соль в уха, мы в курсе, чему зацелы. Сука, с нас угорает каждый спутник, с нас угорает каждый путник. Не может достучаться внутрь ветер перемен, врубай, если ты хаваешь восточный сленг. Это ты стал от ебучих этих схем, но долбоебу рассказать, что проблема так же сложна, как у женщин в голове. Я буду рубить матку, пока не сгорел. Меня читают фэны самым охуевшим, потому что мне всегда не по себе, когда я слышу пиздеж откровен. КЗ на взводе, РФ на взводе, UA на взводе, ГГ на взводе. Мой гнев, мой кореш, я трудоголик, отличу свободу с рождения. Я в корень уйди, если гонишь звук, избери полок, затмение. Ползен аргумент невесомый, респект не должен быть никак обобщенным. Бассейнки ветра перемен, меня бесит этих тварей галерея. Вы не способны ебнуть параллель, бегством ты не спасешь свое время. Деньги не купят себе твой день, на мои тексты стали взрослее. Смотри, когда я был техничным жиглом, теперь я знаю, что такое быть голодным. И до сих пор не торгую еблом. Мне говорят, затылок очень много, завидуют тому, что я творю музло. Но если дело вдруг доходит до слова, любовь курсаж, что я его строго держу. Мне кажется, все катится по пизде. Если к рулю прилипать и лишь человек, это движухи из древней панацея. Последовать зову ветра перемен. Спасет не ветер перемен вас, а тайфун революции. Бьетесь за идею, но, увы, фарфоровым блюдцем. Весь ваш протест куцый, вокруг не те трутся. В интернете пиздеть, вот и весь ваш предел функций. Полноценный геноцид демократических идей. РПЦ благословляет демонический пиздец. Больше храмов, меньше школ, тех, кто против ремешком. Русский дух еще силен, но запах родины с душком. Думай башкой, вас планомерно отупляет с экранов. Забавно, стратегия Далиса наглядно сыграла фигни и скрепы. Это склеп, тут мертвечиной разит. Всеобщего чедушия здесь неизлечим паразит. Поразительно, насколько это стадо ведомо. Хороший вкус на фоне дебилизма стал мавитоном. Вашей судьбой играет в бадминтон. Кучка габарей, уже октябрь. Давно не было путча на дворе. Черный снег под ногами и успех моногамен. Ты сегодня ярче всех, завтра твой свет проморгали. Это ветер перемены, мой рейтинг тому пример. Ты можешь сопротивляться, но я этот порву и вен. Очередь по толпе, рэперы падают навзничь. Ты зря надеешься третьего раунда достичь. Да, это Steam, бич, я за короной вернулся и не оставлю ничего от этой ебаной тусы. И бам, я снова иду по головам. На форуме ВКонтакте, в Ютубе холивар. Это мой джихад, ты хотел больше хайпа. Окей, я тебе набью на роже трайбл. Залетаю на биты, вызывайте понятых. Я выйду из этой бани кровавой, только не ты. Похуй сколько БПМ, я ебашу на БМП. В твоем даблтайме не разобраться, не аниме. Этот момент настал, я снова здесь, раз так. За мной не угнаться, так что лучше слезь с хвоста. И породил вас убью, это Black Star. Парадигма не богатеньким бревном. Опять стал Буратино, всем не аперитив. Я вхожу во вкус, так скоро свой длинный рэп всем ложу. Вам густо меня дись, не дись. Вот твой трон, садись. На нем я в нужные пики, прости господи. Раунд.
17 IB. Йоу, папа не спит, папа up in his beach. Улетели с пляжа все воробьи, как ветром сдуло. А погода переменчива так. С долгого пути я отправил бы тебя на водопой, но холодная на речке вода. Чтобы не бродил, так отлавливать бы надо до набойню, чтобы ты поменьше болтал. Ай, срок тебе не вечный, мотать олень, бэмби, don't cry. А за окнами не вещь темнота, ты же хочешь высоты, прыгай, baby, one fly. Подует ветер перемен, насыпая чернозема на твое бледное лицо. И твое имя не запишет секретарь референты. Небеса тебя не помнят, для них это не резон. И Китай не скаплен, ибо не ценит вопли. Ты не Чарльз Чаплин и не Дженнис Джоплин. Ветер унесет им от старых фабрик, но ты так и не будешь в силах разгадать иероглиф твой мир. Всего лишь новые способы оптимизировать свой поиск края за чек. Мой мир ищет ответы от бездонных вопросов. Кто есть я и зачем? Раздувая ветер перемен, где-то в этой пелене найдется некий элемент. Саунд это ли бенз, вагон это ли не буря. Мультиденс на мозгах, она вырубает brain down. Что будет разжигать у тебя в голове light? Рождая лишь кольца в воде, я дарю тебе неведомый дар. Давай, ай, используй, пользователь. Знай, это небо не за нами, этот ветер бы не дуло, либо ливень не лил. Если бы не было бы времени, не был бы феномен like life. Останавливайся, либо рули. Сила ветер не меняй его, небо не за нами, этот ветер бы не дуло, либо ливень не лил. Если бы не было бы времени, не был бы феномен like life. И не пыль была бы и не угли. Дядя убил, round, round, дядя убил. Знаю, что это. Только не нахуя разных Тысячи разных перемен за все 29 лет. Но, к счастью, я в тепле, и это охуенный флекс. Я так часто налегке хочу достучаться до людей. Но если честно, братцы, я так заебался делать рэп. У меня 7 пятниц на неделе, но нет красок на лице. Этот пацик ставил цель, чтобы купаться в яме денег. Должен драться по идее, счастье мацать будто тело. Но то ли язва в этом теле, то ли пальцами не теми. Все так же кружит карусель, так же куча разных дел. Все так же нужен ветер перемен. Все так же кружит карусель, так же куча разных дел. Все так же нужен ветер перемен. Боже, какой пустяк, сделать хоть раз что-нибудь не так. Выкинуть хлам из дома, старых позвать друзей. Но что-то всерьез менять, я бы боясь в мелочах потерять. Свободно только небо над головой моей. Сейчас я вам расскажу, как менялась моя музыка. Лет 8 назад я хотел рифмовать как Кокси, читать о моральных мамках и коксе, ебать оппонентов, вытаскивать кости. Граната в руке, ее надо добросить. Год прошел, да мою бит украсить, чтобы показать, это тип опасен. Смех на бите, мем, не трек, буду делать ставки, как Витя Классик. Еще годик и я уже бруксизм блэнк. Ты нихуя не ведешь, ведь ты не таксист, мэн. Твою команду накрыла пиздой, ха-ха. Теперь ваша туса зовет себя Пусси Гэнг. Я вынес, конечно, урок, теперь я точно как свеженький сок. Ставил на музыку Space, но как же так, блять, Олежа не смог. Эй, как так, позер? Я теперь вообще не думаю, как косер. Мне все пытались говорить, тип, как неисправный комбайн, он ебан на косе. Я пил как край, и толпа, делаю новые тебе на плаху. Где мой нал, летел сюда, забрать свой банк, иди ты нахуй. Я крайне неплох, делаю грайм, что за вайбе тредо. Я тычу тебе миниканом в ебло, сейчас запою, как Кали Миноук. Все менялось до стиля Клавы, текст с лимонадом. Сейчас Steam на батле, если ты не понял, я с ним на равных летел сюда, чтобы слить баранов. Трофей себе поставить на полку, ведь мой никнейм дохуя гидропомка. Эй, Клава Браво из области фантастики.
Я просыпаюсь и надо рэп почесать. Мучиться как писака, мне все же за 60. Скидайте на шатаря, надо снова прийти в себя. Как снупа без косяка, снегоступах до поселкам. Это путь мой от босика до того, кто покалечил фантазию пиздюкам. До того, кто взвалил на плечи весь этот сюраган. До того, кто так читал, что у пацанов был припадок, а у телочек трескалась курага. Еще каких-то 30 лет и я буду так говорить. Но пока я тут и шлепаю грубо вас, комары. После войны на вашем бэтле больше не будет убийств. Меня просили делать стили, я вывалил горсти. А в эту бойню вмешались девки, шапки, дедули. Тут будто раздают скидоны на лапти, на уги. Даже Егору надоело бросаться под пули. Крит залетел на бэтл, чтоб его глобально качнули. И вот он, ветер перемен, чуешь запах, это вы в дерьме. Рэм узурпатор, вам всем пиздец, это судный день. Сколько лет натачивал зубы, чтобы в итоге вцепиться в горло намертво пресловутым комьюнити. Такова цель, кто-то попадет ко мне в пару и будет краш-тест. Лучше вызывай свою маму и падай в кортеж. Кто-то попадет ко мне в партер, это кураж, гадэм. Буша не будет, мне это навес. А недавно кумиры были недосягаемы и недаром смотрели на нас с экранов из-за камеры. Как будто вернулся лет так десяток назад, и теперь могу биться на равных. Дальше по накатанной, тысячи поэтов поверят в свои каракули. Сотни самых дерзких пробьются куда-то дальше. Только самый грязный один тут стоит уверенно, держит свой хуй по ветру и не кашляет. Что происходит в стране? На это больно смотреть, сплошной беспредел. И все это бред, на митингах толпы людей. Внутри меня злоба и гнев. Кто-то в тюрьме, кого-то побили. Так вот полиция наводит порядок в отчизне. Как же так можно? Как можно так? Слабо их пиздить, хуй ты его гладишь. Дай сюда дубинку, я просто разобью его розовые очки. Ведь они такие же цветные, как и революция. Что эти паразиты тут пробуют замутить? Эти манипуляции свободно гуглятся, выводят на эмоции, потом на улице. Да, я за Путина, кривлебот, ватник. Ну что это за бунт, и кто за него платит? Ты хочешь как там, хочешь Майдан, ну Айдан, ну помолись Богу, ведь как тогда наш царь сказал, мол, мы попадем в рай, а все они сдохнут. Скоро победим, дует ветер перемен. Мне об этом напомнили потовые президент. Я верю в эту дорогу в рай, знаю, они не могут врать. Что происходит в стране? На это больно смотреть, сплошной беспредел. Закон не для всех, на митингах толпы людей. Внутри меня только протест. Кто-то в тюрьме, заводят дела, ломают им ребра, ломают им жизни. Их называют полиция, мы их называем фашист. Хуй ты его боишься? Поставь в него бутылку, хватит орать в интернете лишь. Все равно нечего терять, такой местный движ. Ты либо пьешь из нее, либо на ней сидишь. Арестуй мое тело, на свобода в душе, а вы трусы терпилы. Пора бы встать регионом уже, ведь борьба за свободу не только московское дело. Что? Боишься правды, мудак? Хочешь обратно в ГУЛАГ? Патриот, перестань, иди ты поспи, твоя совесть чиста, ведь промыты мозги. Скоро победим, дует ветер перемен. Мне об этом напомнили Навальный на дожде. Я верю в этот свободный рай, знаю, они не могут врать. Когда LJM был чувак из джаз-джаз. По телеку тогда вертели фабрику и ржал шатся. Рэперам тогда не так уж часто выпадал шанс. Ведь чтоб скачался бит, надо было искать год и ждать час. Но тем не менее MC, сидя в теме не в день, делали по 10 песен без амбиций быть известней. Они хотели биться, в этом принцип весь был. Пока Крис и Месси грелись в судейском кресле. Окей, теперь оглянись вокруг. Видишь, каждый третий тут на треке повелитель мух. И что теперь? Их перо не досаждало никому. Их чернила не стекали кровью по веретену. Окей, ветер перемен явно передул. Перед тем, как накрыть их всех, я бы передумал быть в игре, будь мне 10 лет. Ведь это не круто, быть как все, но быть не в себе я бы не хотел, окей. Он чует ветер перемен, его трясет. Я чую ветер перемен, тащу виндсерф. Ловлю волну и забываю обо всем, пока меня несет безжалостно вперед. Я встречаю ветер перемен в зубах с косяком, как старого бро. Мне немного не по себе, но пути назад нет, осталось одно. Ничего не хочу взамен, я лечу навстречу и надеюсь, что это не сон. Мне немного не по себе, но пути назад нет, осталось аутро. Лечу выебываться в твой двор, Джарахов это война, они зовут меня вор. Злой малой, а.к.а. маленький ураган. Суки, это Россия. Ветер гонит перекати поле, перемены здесь бывают в универе или в школе только. По прогнозу все стабильно до конца, ощущается холодрыга и осадки в виде пиздеца. Москва менялась за эти годы, базара нет. Но кто с Москвы и СПБ тут не бывал в стране. Пора спасать нас всех, пора спасать руреп. Салфетка жопу вытирать, так Оксимирон наш президент. Как и 10
10 лет назад судьи пидорасы. Каждый из них старый душнило, будто Витя классик. Не позорь культуру, твой рэп это безобразие. А я беру от жизни все и в жопу раз и вилкой в глазе. Эльдарка полетал по миру. Я настал в кальян тонирую. Узнал кучу разных фактов, как это ни странно. Обручальное кольцо надевают на Ливана. У нас горе слышишь, но не вздумай, не хнычь. У Егора Крида обнаружили твич. Положительный, это не положительно. Как жить-то, бля, на твиче банят слово пидор, но не банят пидоров. На отборе сатир спародировал кусок говна. Кстати, ставь лайк, если побоссал Хавана. Хавана, гило. Мама кило, я выкурил целый кило. Ничего не происходит, и мы смотрим повтор. Я собрал вас всех, чтобы напомнить, что вы говно. Стану ветром, прилечу выебываться в твой двор. Жарахов, это война, они зовут меня вор. Джонни Бой не заднеприводный. Да, ведь я не мог переспать с пидором. Да. Я путаюсь в парке, окрашена лавка. В урне лежит комсомольская правда. Жадные птицы, чипсы на завтрак. Криками благодарят за доставку. Клеит плакат человек на стремянке. Плачет малой от последствий ветрянки. Новое завтра, светлые люди, как те, что по телеку с баночкой фанты. Все-таки чудесный парк, я добрый маг. От себя мне никуда не деться. Но если вдруг шар перестали вращать, это приведет к самым печальным последствиям. К самому дну. Дай мне побыть одному, хотя бы на час, иначе мы уедем в лес, бро, твоя карьера на кону. В Кеннеди стрелял парнишка из Минска. Привет по-советски, пока по-английски. Дикий Восток для нас машет движи. Шагал, летал над Витебском, летал над Парижем. Полонез Агинского, вылетаю в Москву. Пьяный командир, но я слушаю матросскую. Воздушный поцелуй, летели без стоп. Мои ракеты вверх, запада на восток. Перед дождем ветер дует сильней. Перед черным котом ты проходишь быстрее. Сидя перед компом, дети ждут новостей. Перемены во всем, перемены везде. Перештопанный флаг, шансы равны. Практиканты кусаются, лают как псы. Занимательный шутер, я так запишу это. Глазки захлопнут, закроются рты. Перед дождем ветер дует сильней. Перед черным котом ты проходишь быстрее. Сидя перед компом, дети ждут новостей. Перемены во всем, перемены везде. Перештопанный флаг, шансы равны. Практиканты кусаются, лают как псы. Занимательный шутер, я так запишу это. Глазки захлопнут, закроются рты. Солнце красное нам ярко освещает путь, и наши детские мечты время красит в сюр. Я глупо верю одному, что сам себя не обгоню. На край земли иду. Среди бетонных коробок, заросших дворов, заколоченных окон вырос хип-хоп по дороге домой с портфелем в школу. В мире Толкина, Берна, Янсен и Лондона. Нет, далеко не отсюда эти книжные черви копаются в грудах. Меняют меня постоянно черепушки, за партой возникло образование. Годами дорастало только, им становилось больно. Пропадали в сети, сквозь всех продавал в открытые окна. На висках добавляя седин. Хип-хоп уносил меня вдали, такие, где не было добра и зла. Потаскал по местам безволья и силы, ведь жизни моей нет авторских прав. Наше время пройдет, и цветущие сады засыпет песком. Дело после себя оставит то, что не сдует ветрами веков. И солнце красное нам ярко освещает путь, и наши детские мечты время красит в сюр. Я глупо верю одному, что сам себя не обгоню. На край земли иду. Это дядя Женя, 8 на 8. А это дядя Миша, 17 на 17. Я родился в колыбели, моменты колебаний. В светлой голове, его все так называли. Он в целях воспитания поселил тараканов, сказав плох ветер, что не хочет быть ураганом. Приятно познакомиться, я ветер в голове. Его все нравоучения я помню по сей момент. Иногда ветреным был, я ошибался пацан. Но это должно, он на меня слова не бросал. Видел его глазами, как стает туч, гоняет. Другие пацаны думал, чем они лучше меня. И хотел скорее вырасти из бури в стакане, чтобы легенды как о тайфуне слагали. К слову, я давно все знаю про ваших легенд. Подло не поступал, иначе быть лучше никем. Были в тупике, но я свет видел вдалеке. И так хотел, чтобы его видел учитель в ученике. Он учил меня так же, как учили его. В тесноте до неба в бизе совершили рывок. Он не по дням, а по часам, а я метрами в секунду. Флюгеры молчали, но верил я за секунду. С головодом советов забита была пустая
Бритоголовым не завидовал им жизни мила, но видом жил площадь, говорила жить проще. Но жить нам проще было то, что если быть точным. Взрослели оба, я уже стал ветром в перемену. Он поездил, погремел, себе стал на уме. Жизнь палитра нам преподнесла много цветов. Я не ошибся, это были розы ветров. Там кто ветер за бутыльник, знает где его искать. Кто не вывез и решил, проще ветром будет стать. Кто-то искал одну, но ветер с моря дует беду. Кто-то из атаки, как мы влюблены в ту и ту. И я чту за честь именно в такой жить голове. Хоть может сделать ураганом, как разбойник соловей. Водолей, не скорпион, много разных черт, но в голове навеки зови меня Wind of Change. Каждый, задумавший наложить руки на тело свое, в грехе подумавший, что он право имеет забрать жизнь, данную Господом, есть искушенный дьяволом, почующий сладострастный воздух не от мира сего, живущий в смуте, заглушающий голос, окутан преисподним ветром перемен. Я вижу один и тот же сон и не могу отогнать страх. Крупицы из песочных часов попадают прямо в глаза. Тяжело осознать, что внутри него слишком размыта картина. Волны как триммер вращают плотину, затем появляется образ как скример. Может, вернулось весь все? Мертвые души преследуют меня как в фильме. Мертвые, но изнутри нету тел в земле, ведь эти люди живые. Никто не торопится встать, но часики тикают, так можно и не успеть. Мгновенный успех или падение вниз ерунда, мы все попадем на тот свет. На нас плачет небо, это не твоя вина. Дрожь по телу, но ее нету в руках. Кто-то завладел чужим и не успел к себе приезжать. Срывает спруты, это твой животный страх. На нас плачет небо, это не твоя вина. Дрожь по телу, но ее нету в руках. Кто-то завладел чужим и не успел к себе приезжать. Срывает спруты, это твой животный страх. Я подрос, весь окреп, только кто же скажет, сколько весит рэп? Это судьями и правилами как не ограничено. Выходит, что народ не выбирает органично. Органично вписано в круговорот говна. Это в переворот системы, что переросло. Тогда нужно перебороть в себе. Мы не ищем легких путей. Передо мной закрыли двери, но сорваны все с петель. Теперь у вас на петлях батл рэп повесился. Я давным-давно прошел эту игру и лишь смотрю, как дети бесятся. Бля, как поэтично, но как взвесить рэп? Каждый треки тут вторичный. Протяни ладошки, я насру в твои перчатки. И коли рубить, тогда уж со всего плеча. Осталось дернуть за веревочку и дернуть за рычаг. Недовольные, беспомощные, поэтому кричат. Что меня не протащат, но не забудьте только вытереть пену у рта, щенок. И летать бы, но не светит подавно. И облакаем хоть капельку бы таланта, но давно не обладаю. И поэтому кричат, что меня не протащат, но не забудьте только вытереть пену у рта, щенок. И летать бы, но не светит подавно. И облакаем хоть капельку бы таланта, но давно не обладаю. И поэтому кричат: батл куплен, судьи пидорасы, судьи пидорасы, судьи пидорасы. Батл куплен, судьи пидорасы, судьи пидорасы, судьи пидорасы. Уже судьи снова будут в крови. Мне жалко этих парней. Треки с линза снова в топе моды. Он же спел. На гребаном батле все, от матерых рэперов до приличных домосед. Фраун стартовал ветер перемен, ждем от хакеров новостей. Феерия школьников, они хотят тебя под расстрел. Они хотят тебя как эстек попасть в фифу. Но ты такой солярый, будто урожденец Солт-Лейк-Сити. Ты же подавал заявку Black Star, вот твой экспириенс. Даже басота больше слим, чем ты. Злой стиль Сириус, слишком мягкий для отборов, дядя, вот он твой минус. Sorry, man, твои треки похожи на Аннабель. Старитейл, нет, это походу мало крови, скорее пей мою чашу вайба, возьму тебя в плен. И сколько бы ни было боли, по-любому я не буду тебе говорить о том, что ты уже судьи снова будут в крови. Мне жалко этих парней. Треки с линза снова в топе моды. Солнце светит в нашу сторону, и все будет окей. Загружай души в темноту, бэйби, ветер перемен.
киса убивает, моя киса Колыма, моя киса ходит в школу, моя киса Колумбайн, моя киса шлет вас нахуй. Ты пахнешь луком, и суки плачут, что ты с ними не поделился. Ты жирный пидор, умрешь как пидор, я жирный биги, умру как биги. Не пиши мне в твиттер, я жирный вигер, одинокий свингер, мы в разной лиге. Я твое даже не помню имя, я Котя Лапкин, мне чисто похуй. Я пернул в лифте, застрявшим нахуй шизой, державшим в руках гранату. Я пернул в лифте, там пахло джубом, сдохшим на похоронах Галата. Хочу посрать и не проснуться, сниму чексу и не сняв халату. Я пернул в лифте, там пахло лучше, чем тема на весь этот ебаный раунд. Зоги не хотят говорить, ты проводи, то переведи, то не то руки, то не ты прикинь. Мы могли у могил, не кого могилу танцевать, рэп понесут цветы. А чуешь ветер с крематории, я гоняю дым. Близок на кладбище, порой хочет влезать в долги. Я не хочу разлагаться, хочу развеяться. Да кому не похуй на 17-й сезон. Я ветер перемен, запахом года СИЗО. Как дым из деда, позже станет смогом. Хочу в крематории, ведь в гробу нет окон. Нету личности в энтропии. Ты сдохнешь, и ветер твой прах развеет. Парковка Икеи на твоей могиле. Знаешь, о жизни мы не заслужили. Вообще в норме, бать, ебать, мы лупим. Я один, не знаю, кто такой Миша Крупин. Я ебу моделей, будто Федя Букер ебет тех, а кого ебет Федя Букер. Перемена, мы снова дуем. Жирный член, это план Творца. А мое дело сыпать буквы в зипло. А я демонов кормлю, мир труп моя. А я из тех, кто давно собрал свой узелок и растворился в нигде не думая. Но сегодня день Д, ливень льет, едет пати вен. Какой-то мир йоги, тут о тюрьме дует ветер перемен. И зачем сменил додзё на кабинет? Это все надо не мне, Я научился хвостом юлить, чисто когда ворвался в банкротство юрлиц. И трейлейс путь, как упавший лист на крыше желтой стрелы ору. Где тут машинист, бля? Я не сын министра. Я тогда торчал так нехило, бензин в канистре. Но она причесала, отмыла, выполз из дурмана. Покинул войско дивана и вышел из ума. Но дайте Оскара и дела пойду. Задонать говно стрим на ютуб. Я ебу членов внутренних конъюнктур. Я ебу и орга, ебу игру с иронией. Это холд, бля, пошли нахуй трус Лероем. А мое дело сыпать буквы в зиплок. А я демонов кормлю, мир труп моя. А я из тех, кто давно собрал свой узелок и растворился в нигде не думая. В начале трека обычно рэперы говорят всякую хуйню. Я не буду исключением. Санчес ебаный петух, верни Вериальди на баттл. Понял меня? Вериальди, свободу, Вериальди, Пиза, Пенза, Отсталый замкадыш поставит мне 2, ведь правда ему залезает в глаза. Да мне столько еще предстоит рассказать, так что я здесь надолго. Коничева, все ваши фэны убогие, как дикция скриптонита, чувак. Мы будто с разных планет, экосистем, Юпитер или Тыва. Они говорят, что я не готов, ведь это и баттл МС или кто. Да я так всех выше на пару голов, опускаю мое творчество для никого. Единственный равный мне Оксимирон, но и Мироша в пролете давно. Преклоните колено, ведь я с Соколиной горы божество. Я демон с 1000 флоу, воу. И только ветер перемен тебе в сраку. 9000 заявок убогих и одинаковых. И всех их сделали вы, ёбаный кал. Я будто дерево с бабками, что прорастает в говне среди сорняка. Они пришли тряхнуть стариной, тряхну вас без обид, старина. Я слышал, победа приносит бабло, чего же тянуть, платите сюда. Ты ставил квартиру на Крида, но через полгода проснешься пьяным бомжом. Вы, может, неплохо смотрелись вдвоем, примерно как Пат и Паташон. Твой ёбаный рэп, ёбаный шум, непонятно ни слова совсем. Я так-то далек от подобных вещей, но я слышал, ты модный среди овощей. Куриный муж, поправь свой гребень, а то тут ветер перемен. Мне показать еще чего-то перед кем? 17-й, последняя надежда дурачку. О чем бы Санчес не вернул для Димы чачку. Его ебальника боится даже Face ID. Верни Вериальди, хотя бы слышишь, уебан, верни Вериальди, пидор. Одни и те же прогнозы погоды, но годы идут. Серое небо от копоти, воздух тяжелый, как ртуть. Метеорологи врут, что будет солнечно под пологом туч. Коротаешь жизнь, не будет вспомнить, что весь потерян урожай, пустуют фермы и поля. Прихожане ходят в храмы, пока мельницы стоят. Ты видишь, что что-то изменится, но вряд ли, что в последней капле толпа язычников затеяла обряд, чтоб увидеть солнечный луч и звезды сквозь тучи. Они молят о ветре свою темную сущность, забыв о том, что все принес предыдущий. Сейчас ветер налетит и весь гнет.
сносит крыши, вырывает родовое древо до корней, чтобы ростки цветущие достали до макушек зданий. Чтобы что-то поменять, нужно разрушить старое. Без него не смог бы развиваться флаг и развиваться сам ты. Но что может показаться благом, уебет как камикадзе в санисанты. Только костру лучше его